Я не хирург, я сомнолог. У меня нет желания, в отличие от лор-врачей, что-то вам отрезать. Но если вы уже обращались к лор-врачу по поводу храпа, то, вероятно, вам фонариком светили в горло и шпателем нажимали на корень языка. Для того, чтобы увидеть какие-то изменения. Скорее всего, лоры сказали, что ничего такого там нету, и перекинулись на вашу переносицу. Они увидели искривление носовой перегородки, а нет такого лора, который это не найдет, и предложили вам септопластику. Но об этом мы поговорим в другой раз. А сейчас я хотел бы сконцентрироваться вот на чем. Если бы лор-врач не попросил бы вас сделать и язычок бы не поднялся кверху, вот тот маленький отросточек, который болтается между миндалинами, то он бы, возможно, увидел, что язычок достаточно крупный, он не поджался. И еще он может касаться корня языка. И тогда он предложил бы вам его оттяпать. Но даже без язычка люди замечательно храпят и раздражают окружающих. Если вы хотите узнать, почему храпите именно вы, приходите ко мне на консультацию, и мы это определим. С вами был сомнолог Смирнов Илья. Приходите ко мне за хорошим сном.